Хороший вопрос. Ну, и у кого-то хорошее знание корейского языка. Чоку Сансу — это футболист, в переводе с корейского. Ну, как футболист, не знаю, не мне судить, съел ли я собаку, хотя, наверное, и могу позволить себе сказать, что поиграл достаточно долго на самом высоком уровне. Вот. А в прямом смысле, да, вперед своей карьеры в Корее, когда играл, то доводилось пробовать собаку. Поэтому можно и так сказать. Ну, карьера, в принципе, я думаю так, что тренера, ну, зря вспоминать тех тренеров, кто изначально еще в детском футболе приложил какие-то усилия, чему-то научил, к чему-то подвел, для того, чтобы тебя, потому что, как правило, попадая в команду мастеров, с тебя уже требуют что-то. То есть, видя твои какие-то возможности, там, возможно, таланты, либо данные, которые есть у тебя от Бога, либо которые развиты были в процессе игры. Вот. Ну, я бы, наверное, отметил своего детского тренера первого, да, и тренера, который в интернате в Днепропетровске, это Вишневецкий Алексей Яковлевич в Полтаве, Дюша в Полтаве, он тогда Колос был, потом Воскл. Вот. И Вишнев Борис Ефимович, это человек, который, в принципе, не только я, но и многие ребята, которые под его руководством выросли, ему в большей степени. Ну, и я бы отметил, конечно, наверное, Павлова Николая Петровича, потому что, в принципе, первое ярко, так как бы, когда поверили в молодых ребят, это команда Днепра образца 92, 93, 94 года, когда Павлов сменил на посту главного тренера в Днепре Кучеревского, и как раз костяк, в принципе, команды той, это были ребята 71-го, 72-го года рождения. Ну, я могу назвать тоже Андрея Полунина, Сережу Деревка, Женю Похлебаева, Сашу Поляницу, Витю Скрипника, который присоединился чуть постарше. Там все, в принципе, воспитанники интерната, либо школы Днепра 75. Вот. Поэтому я думаю, что тогда, скорее всего, это Павлов. Не знаю, мяч, наверное, так, то, что в памяти, вот именно по значимости я не знаю, то, что это, ну, как говорится, в историю попал, это первый мяч, наверное, мяч за сборную Украины, забитый в матче с Эстонией. То есть тогда это именно в официальных матчах первый мяч был, ну, так как-то отложилось в памяти. Важный, неважный, но в памяти отложилось, что вот исторический. Вот. А все мячи, много матчей было очень важных, которые просто сейчас, как я привык так рассуждать, если матч идет, неважно, это Лига чемпионов или чемпионат страны, команда ставит задачи победить матч, ты забиваешь, и команда выигрывает. Если это победный гол, тоже самый важный. Поэтому по-другому ответить не могу. Пожалуй. Ну, заканчивал я в Баку, в Интере, под руководством Анатолия Дмитриевича Конькова, который сейчас новоиспеченный президент Федерации футбола Украины. Вот. Ну, однозначно последний матч был сыгран там. А с кем? Соперника, к сожалению, не помню. Я сторонник того, чтобы дети, неважно, родители чем занимаются, чтобы они занимались тем, что им нравится, и то, что у них получается. А если, как у меня сын, да, выбрал, это его решение. Ни в коей мере я его
никуда силком не тянул. Естественно, он в какой-то степени не обречен, но как любой нормальный ребенок поначалу в детстве, если отец футболист, хочет играть в футбол. Вот. Но у меня было только, с моей стороны, никакой, куда его не тянул и не заставлял. Это и сугубо его решение. И, естественно, в то, что в моих силах помогать ему, в том плане, что я могу лишний раз с ним поговорить, могу объяснить, он может со мной поделиться, то максимально. Все остальное, к сожалению, если кто-то думает, что футбол можно играть там, потому что отец чего-то добился, либо по блату, это заблуждение. Я первый, если я вижу, что он слабее, либо не тянет, то я сам ему скажу об этом, чтобы не так было горько и больно. Но пока, меня это радует, что я вижу, что у него есть хорошие данные и, в принципе, все возможности для того, чтобы вырасти не в плохого, а в хорошего футболиста. Ну, здесь однозначно нужно говорить Полтава, потому что хоть я и уехал в раннем 14 лет из дома, но это был мой дом, это родители, в принципе, тогда я не беру, что там друзья, это школа, это все быстренько забылось, ну как, уходит на второй план. Но самое главное, это дом, где ты вырос, твои самые близкие люди. Ну, а второй город это Днепропетровск, потому что я 10 лет там прожил, я учился в интернате, закончил спортивный интернат, попал в команду мастеров, поступил в институт, закончил институт, женился, ребенок у меня родился в Днепропетровске. Он тоже по-своему дорог. Это этап, это не просто времяпрепровождение, это серьезный этап в жизни. Так, если жизнь поделить, разбить, то каждый город. И Киев, соответственно, тоже сыграл тоже огромную роль. Это, я уже почти 20 лет, 18 лет живу в Киеве, постоянное место жительства. Для меня этот город тоже родной. Поэтому здесь нельзя разделять. Сейчас я работаю в Севастополе, я уже больше года тоже к этому городу привыкаю, я уже, можно сказать, влюбился. Особенно после того, как познакомился ближе с историей воочию. Но это пока этап новой истории. А здесь нельзя разделять, какой ближе. Каждый город по-своему частичка твоей жизни. Даже не знаю, был период в жизни, я не знаю, можно назвать это коллекционером или нет, но я собирал монетки. То есть я не нумизмат, но тем не менее, вот у меня, особенно я когда играл в Корее, жил там, я объездил практически всю Восточную Азию. Вот, и у меня коллекция была, не коллекция, но практически с каждой страны были монетки. То есть я даже просил, мне привозили. Вот. Но это было так несерьезно, вот как прицепилась такая как хобби, да, все время оставлял, причем монетки разные, от мелочи, там, допустим, крупные. Вот. А так серьезно, я даже не знаю. Не знаю, хорошо, нехорошо, мне нравится. Я это делаю для себя, когда в свободное время я люблю попеть в караоке. В принципе, когда-то этим даже, не профессионально, но на любительском уровне, да, даже была группа, где просили, я с друзьями даже пел, был не таким фронтменом. Вот. А я думаю, это не мешает. Вот это, наверное, и есть хобби. Если вот вернуться к предыдущему вопросу, это вот то, что доставляет мне удовольствие в свободное от футбола время, когда я имею возможность, я с удовольствием это делаю. И
исполнителей любимых, ну, я могу сказать, что, наверное, Лепс. Это, если брать из исполнителей, которые мне доставляют огромное удовольствие слушать, и которые, в принципе, я могу петь. А так, в принципе, я пою все. Я пою все. Музыка, это, наверное, это и есть мое хобби. Было с детства. Я и занимался коммерцией еще в союзные времена, переписывал с винилов на бобины и на кассеты. И поэтому знаком с музыкой, как раз с той музыкой, которая, в принципе, долго у нас была не то что запрещена, ее невозможно было. Это Led Zeppelin, Deep Purple, Beatles даже, это понятно. То есть я воспитан вот на такой, на серьезной музыке. Ну, по поводу экскурсии, наверное, громко сказано. А то, что я первый, когда приехал в прошлом году и в город, ну, естественно, до этого бывал в городе, но не был к сожалению, был только в Панораме. Давно еще, не помню, сколько лет. Вот. И за первые, наверное, месяца два, у меня, когда все выходные, я постарался потратить максимально по возможности. По тем историческим местам, которые есть экскурсия. Вот. И я не все, я думаю, еще есть куда сходить, и что посмотреть, и послушать, и узнать про город. Но то, что меня впечатлило больше всего, я не был на 30-й батарее, но на 35-й батарее, это, наверное, самое впечатляющее. Ну и, конечно, история про Сапун-гора, где та же диорама, наверное, те места, куда... Вот я, в принципе, уже это делал, ко мне приезжали друзья, и я первое, куда предложил повезти их, да, 35-я батарея, ну и на Сапун-гору. Потому что первым мне понравился, что мало кто знает такое обращение, да. А период моей карьеры именно в Корее, наверное, один из самых лучших.